Всем добро пожаловать на мой канал со страшными историями. Сегодня будет 4 страшных истории, а вы берите чай с печеньками, и мы начинаем. Это даже не история одного человека, это история многих людей. Но я расскажу лишь ту историю, которую несколько лет назад поведала мне одна девушка, с которой мы ехали в одном плацкарте. А история ее начиналась с достаточно банального вопроса. Вы верите в потустороннее? Есть ли жизнь за гранью жизни? Варвара жила с родителями, пока училась в школе 11 лет. Когда девушка выпустилась, она отправилась поступать в институт, но, к сожалению, общежития ей было не положено, и она, устроившись на подработку, смогла снимать небольшую однокомнатную квартиру недалеко от учебы, хоть и весьма неблагополучном районе. Утром она уходила на учебу, с учебы шла на подработку до позднего вечера, а вечером готовилась к следующему дню и ложилась спать. А дальше все шло по кругу. Порой ей даже казалось, что она попала в тот смешной зарубежный фильм, когда целый год праздновала один день сурка. Но в этот день Варя пришла особо поздно. Работа сегодня была очень напряженной, и девушка сильно вымоталась. Но настроение у нее было хорошим, ведь завтра должен быть выходной, и она наконец выспится. Сегодня она не стала делать никаких либо дел, сразу легла спать. И снится ей ее старая прабабушка, которой нет на этом свете уже несколько лет. Варя видела ее очень отчетливо. Та выглядела ровно, так же, как в их последнем разговоре. Старушка сидела у окна и вышивала крестиком, но это было ее любимое занятие. На девушку она не обращала внимания, пока та не подошла и не села на стуле рядом. «А что ты здесь делаешь? Твое место с живыми! Проснись!» — закричала на нее бабушка. Девушка испугалась, рванула и вскочила на кровати. Ее маленькую квартиру полностью заволокло дымом. Благо был первый этаж. Она открыла окно и выбралась с него. Стоя на тротуаре в одной ночной сорочке, Варя пыталась откашляться и позвать на помощь, но голос не слушался ее. Через 10 минут прибыл наряд пожарной службы. Когда пожар был потушен, выяснилось, что не всем так повезло, как Варваре. Несколько соседей так и не проснулись, а виной всему оказались квартиры и соседней трешки. Из-за перенапряжения в сети произошло короткое замыкание и пожар. Сами же квартиранты в этот момент находились в злачных местах, не так далеко от дома. Они ушли буквально на часик, оставив включенными в сеть кучу приборов. С тех пор Варя верит, что там, за гранью жизни, что-то есть. И ее прабабушка, которая так ее любила в детстве, бережет ее от бед во взрослой жизни. И если вы спросите своих друзей и знакомых, то хотя бы один из них может припомнить такую историю, когда во сне ему говорили «Проснись!» И это спасло жизнь и здоровье. Это были далекие 90-е, смутное время после развала Советского Союза. Люди теряли работу, пытались как-то заработать на жизнь в изменившихся условиях. Катя и Саша были знакомы с детства, вместе учились в школе и вместе закончили институт. Устроились на работу. Зарплата была маленькая, да и ее часто задерживали, но это не мешало им быть счастливыми. Саша сделал ей предложение, и она согласилась. И вот, зная ее мечте, Катя хотела красивое свадебное платье. Саша решил отправиться в Москву на заработки. В то время многие уезжали на заработки в большие города и часто возвращались оттуда с хорошими деньгами по тем временам. Катя отговаривала его, как будто что-то чувствовала, но он все равно уехал. Поначалу ей приходили письма. Саша писал ей чуть ли не каждый день. И последнее письмо гласило: «Жди, купил билеты на поезд, скоро буду и исполню твою мечту». Она ждала неделю, месяц, год, но его все не было. Через несколько лет его признали пропавшим без вести. А она все клялась и винила себя, что не остановила его, когда он уезжал. И вот, по прошествии 4 лет, она вдруг услышала стук ночью в дверь. Первой ее мыслью было: странно, что и звонок не позвонили. Да и кого это может принести в 3 часа ночи? Стук повторился. Катя подошла к двери и посмотрела в ее глазок. И увидела его. Саша стоял под дверью, такой же, каким она его помнила, как будто не было тех 4 лет. Он, кажется, почувствовал, что она у двери, и сказал: «Как и обещал, приехал, исполню твою мечту», и улыбнулся той самой ее любимой улыбкой. Она уже собралась открывать дверь, как что-то дернуло ее руку. Что-то,
в его словах и поведении насторожило ее. Она сама не могла понять, что именно, ведь она так ждала его, так скучала, столько раз прокручивала в памяти их встречи и прогулки под луной, и как они беззаботно дурачились вместе. Но в нем было что-то не так, и где-то в глубине души она чувствовала, что это не ее Саша. И тут снова раздался стук. «Ну что же ты, глупенькая? Это же я, твой Саша. Открывай дверцу и встречай». Она все медлила. Потом, наконец, смогла сказать, что прошло уже 4 года, и его признали пропавшим без вести. На что он рассмеялся и сказал, что вышла ошибка. На него напали в поезде, деньги отобрали, а его ударили по голове и выкинули из вагона. Он вспомнить пытался все эти 4 года, кто он, и снова раздался стук в дверь. И настойчиво: «Катюша, открывай! Я с гостинцами!» Она снова посмотрела в глазок. Саша стоял на том же месте, только теперь в его руках был большой букет роз, а на плече висела спортивная сумка, очень похожая на ту, с которой он уезжал. Тогда она задумалась. Он уезжал по осени, а возвращаться должен был уже по первому снегу. Какие-то несостыковки в его истории ей не давали покоя. Где-то на подсознании всплывала старая история, рассказанная еще ее бабушкой, о том, что нельзя пускать человека, пришедшего в 3 часа ночи. Но она никак не могла ее вспомнить. Он продолжил стучать и ласково упрашивать ее открыть дверь. Но Катя была неумолима. Она решила, что стоит подождать до утра, дождаться первых петухов, а уж тогда открывать дверь. Если Саша все еще будет там... По памяти она вспомнила, что петухи деревьев обычно кукарекают в 5 утра. Она решила ждать до 6. И да, что такое 3 часа ночи для человека, которого она ждала 4 года? И вот наступило утро. В комнате часы пробили 6 часов. К тому времени Саша уже давно не стучал и не уговаривал ее открыть дверь. Она решила, что снова посмотреть в глазок. За дверью никого не было. Она, наконец, решила открыть дверь. Часы безжалостно спешили. Как-то семейная пара решила отправиться в кино, а детей оставить с бэбиситером. Детей они уложили спать, так что молодой женщине нужно было просто сидеть дома, на всякий случай. Вскоре девушке стало скучно, и она решила посмотреть телевизор. Она прозвонила родителям и попросила у них разрешения включить ТВ. Они, естественно, согласились, но ее была одна просьба. Она спросила, нельзя ли закрыть чем-нибудь статую ангела за окном, и потому что ее нервировало. На секунду в трубке стало тихо, а затем отец, который заговорил о девушке, сказал: «Забирай детей и бегом из дома, мы позвоним в полицию. У нас нет статуи ангела». Полиция нашла всех оставшихся дома мертвыми. Статую ангела так и не обнаружили. Лет 5 назад глубокой ночью раздались 4 коротких звонка в мою дверь. Я проснулась, разозлился и не стал открывать. Я никого не ждал. На вторую ночь кто-то снова позвонил 4 раза. Я выглянул в глазок, но за дверью никого не было. Днем я рассказал эту историю и пошутил, что, наверное, смерть ошиблась дверью. На 3-й вечер ко мне зашли знакомый и засиделся допоздна. В дверь снова позвонили, но я сделал вид, что ничего не заметил, чтобы проверить. Может, у меня галлюцинации. Но он все прекрасно услышал. И после моей истории воскликнул: «Ну-ка разберемся с этими шутниками!» И выбежал во двор. В ту ночь я видел его последний раз. Нет, он не исчез. По дороге домой его сбили пьяная компания, и он скончался в больнице. Звонки прекратились. Я вспомнил об этой истории, потому что вчера ночью услышал 3 коротких звонка в дверь.